Ассаламу алейкум, всех приветствую. Это видео я хочу снять для тех, кто не может найти стук в ходовой части, можно даже так сказать. Так как здесь ходовая часть вся уже заменена полностью, и амортизаторы, и чашки, и пружины, и шаровые наконечники, серьги и так далее, вплоть до рулевой рейки, но шум не исчезает. Вот здесь у них снутри проходит печка, салонная печка. Вот здесь два патрубка бывает. Вот один из них. Вот берете вот так за него и вот так вверх-вниз. И вот ваша ходовая. Вам кажется, что вы вложились, а шум не уходит. Многие не знают. Под нее там можно что-нибудь как поролон, что-нибудь такое подложить. Или резинку какую-нибудь. Но чтобы она плотно села. Если она плотно сядет, вот этого шума не будет. А так она, когда уедете со стороны салона, так шумит. Вот эту резинку сейчас снял, вот эти все саморезы снял, сейчас хочу снять, вот туда добраться и показать, что можно там сделать. Далее вот этот уплотнитель я откинул, и вот отсюда хорошо, отчетливо проглядывается, как она внутри гуляет, эта печка. И в бок идет, и вверх идет. Сейчас надо будет вот эти два патрубка открутить. Вот здесь саморез тоже есть один. И вот здесь второй. Вытащить туда под нее, что-нибудь подложить. Сейчас что-нибудь придумаем. Здесь было не два, как я утверждал. Раз, два самореза. Вот здесь еще третий был. Вот. Это уплотнение сюда убрал. Вот эту пластмасску отсюда вытащил, и она спокойно, вот эта кассета выходит без проблем. Вот здесь, как вы видите, вот такой поролончик есть, но он подсыхает, он проседает, он уже все, ему хана. А вот с этой стороны нету, как раз таки вот за счет вот этой беспонтовой шумки, как говорится, вот так получается. Весь удар она смягчала. Вот здесь тоже есть кусок. Вот так вот он отлепился. Конечно, от пластмассу, металл, алюминия, он, конечно, будет шуметь. Сейчас посмотрю, себе поищу что-нибудь с уплотнением. Таким надежным. Здесь сделаю. Или в какую-то можно такую толстую ткань обмотать. Ну, не всю печку, конечно, вот так полосу сделать, приклеить. Вот так она бывает, смотри. В принципе, замена печки точно так же производится. Сами тоже можете. Ничего такого сложного нету. За минут, наверное, там 10-15 я ее снял. Вот такой поролончик у себя нашел. Самоклеющий. Как раз таки похоже было на эту губку, но это поплотнее. Сейчас ее вот так в две полосы вырежу. Так по кругу можно будет приклеить. Сантиметров 5 взять, вот так вокруг. Ну что, вот так получилось. Вроде бы неплохо. Но там еще она приляжет. Прижмется, вернее. Сейчас надо собрать в последовательности. И все. Греметь не будет. Такой поролончик. Самоклеющий. Поменял, поставил, все. По два хомута решил сделать, так как лишние были. Сейчас такой мертвячок, вот никуда она не гуляет, четко сидит, шикарно.